Всем привет! Сегодня посмотрим со всех сторон и послушаем механическую клавиатуру Keychron K8 на красных переключателях Gateron. Как всегда, клавиатуры данного производителя упакованы в строгую черную коробку. А основные надписи и изображения выполнены голографическим методом. Информации на коробке немного, но в тыловой части перечислены основные фишки данной клавиатуры. Среди них это возможность работы с тремя разными устройствами, так как есть три профиля Bluetooth. Это TKL вариант, долгая работа от батарейки, разные эффекты свечения и так далее. Ну, в общем, все как всегда. Как всегда, у них на клавиатуре лежит прозрачная крышка, которая защитит от пыли, когда клавиатура не используется. Кабель, конечно же, съемный, и в данном случае он угловой, так как подключение происходит на левом торце устройства. В любом случае его можно поменять на свой любимый красный, синий, витой, еще какой-нибудь. Внимание к деталям у бренда всегда есть, и даже Ziploc пакетики всегда брендированы. В нем находятся колпачки для замены, так как изначально на клавиатуре установлена раскладка под маки. Они нормально изготовлены, без большого количества облоя, аккуратные, из АБС с двойным литьем. То есть они фактически вечные будут, с просвечивающейся легендой. Но, естественно, со временем будет полироваться поверхность. Заменить их проще всего комплектным проволочным инструментом. Кроме того, так как в клавиатуре реализована горячая замена переключателей, второй инструмент тоже в комплекте. Есть небольшая памятка о том, что прежде чем установить переключатель, убедитесь, что он аккуратно, ровно, правильно стоит, и затем только уже нажмите на него и вставьте. Руководство пользователя по своей сути очень короткое, но достаточно объемное по информации, все по пунктам на русском и английском языках. Все аккуратно, все здорово. Но кроме классического руководства, есть и небольшой вкладыш, по которому можно быстро ориентироваться и находить нужные функции. Ну а теперь перейдем к самой клавиатуре. Перед нами вариант без цифрового блока, это примерно 87% или TKL формат. У Keychron в основном спокойные всегда дизайны с каким-то ярким акцентом в виде Escape или Enter, по-моему. И всегда они нейтральны по внешнему виду. В данном случае у нас используется дизайн скелетон с небольшой рамкой по корпусу внешней. Кто-то их любит, кто-то их не переносит, но в любом случае и при необходимости чистки такой вариант более удобный всегда. На левом торце есть разъем для зарядки и подключения проводного, далее переключатель раскладки Windows или macOS, а также переключатель Bluetooth, отключен или кабель. Остальные торцы пустые, лишь содержат винты для крепления рамки корпуса. В профиле колпачков используется очень распространенный AM формат, наверное, один из самых распространенных на пару с Cherry. Все клавиши вогнутые по дуге, кроме пробела, он слегка выгнутый. Очень большой шанс, что привыкать к нему не придется, так как это очень распространенный вариант. На дне ничего необычного, 5 силиконовых ножек и 2 по углам выдвижные, которые тоже обладают силиконовыми накладками. Эти выдвижные ножки могут регулировать два угла наклона, так как они двойные. Это хорошо, это правильно, так как можно для себя настроить необходимый угол наклона. Но всегда стоит помнить, что механические клавиатуры в среднем выше, поэтому, возможно, кому-то понадобится подставка для запястий. Но, тем не менее, клавиатура все-таки чуть ниже, чем большинство полноразмерных механических клавиатур. Как уже говорилось, в клавиатуре используются колпачки из ABS пластика с двойным литьем. Изготовлены они неплохо, аккуратно, облой аккуратно убран, то есть от литья особых каких-то проблем нету. Толщина стенки примерно 1,2 мм, что в принципе для ABS не так плохо, так как они чаще всего бывают в районе миллиметра, а то и меньше. Толщина стенок и метод изготовления у всех колпачков одинаковая, поэтому я их перемерил несколько штук, все они одинаковые, все хорошо выполнены. Поэтому можем переходить к осмотру стабилизаторов и переключателей. Стабилизаторы сразу видно, что очень обильно смазаны. Кроме того, данные переключатели Gateron Red линейные, они в принципе всем известные и тоже смазаны с завода.
То есть Keychron держит всегда марку, и эти клавиатуры всегда славились относительной стабильностью за свои деньги. В среднем классе они не выделяются чем-то сверхъестественным, они просто нормальные рабочие инструменты. Соответственно, переключатели здесь классические красные, Gateron Red, линейный тип, усилие до срабатывания примерно 45 грамм и ход до срабатывания примерно 2 мм, то есть прям классика-классика. Далее я предлагаю послушать, как она звучит. Как всегда, под клавиатурой подложка, а также усиленный звук, чтобы ловить все паразитные шумы. Чем хорош ABS пластик, так это тем, что у него всегда просвечивается легенда. Я поначалу думал, что будет сиять только латиница, но был неправ, кириллица тоже подсвечивается, с этим полный порядок. Просто расположение северное у светодиода всегда светит вверх, где как раз таки всегда латиница и находится. Но кириллица тоже достается, и проблем с этим никаких нет. Какого-то ПО для клавиатуры нет. У версии Pro, если не ошибаюсь, есть поддержка VIA. В данном случае я поискал информацию, но никакой не нашел. Поэтому без ПО. Все настроится только с самой клавиатуры. По итогу перед нами спокойного дизайна нормальная клавиатура. С более-менее стабильным качеством изготовления. Нормальным звуком при печати. Возможностью подключаться по Bluetooth к разным устройствам, и кроме того можно к 3 подключиться без каких-либо лишних телодвижений. А кого-то непременно порадует кириллица, которая тоже подсвечивается. Наличие горячей замены переключателей дает волю кастомизации этой клавиатуры. Можно легко разобрать, добавить шумки, поменять переключатели, колпачки и в принципе ее использовать как основу. Как основа она нормальна, но и как готовое устройство тоже претензий не вызывает. На этом я завершаю свой обзор. Всем спасибо, всем пока.